أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сегодня мы собрались здесь по случаю открытия новой мечети в городе Сион. Всевышний Аллах даровал Ахмадийской мусульманской общине США возможность построить эту мечеть, и Он даровал общине США возможность построить эту мечеть в этом городе, который в истории Ахмадията имеет очень важное значение. 2 дня назад одна журналистка задала мне вопрос: почему эта мечеть так важна? Я ответил ей: все мечети для нас важны. Она думала, что я приехал сюда, в США, только ради открытия этой мечети. Я сказал ей, что я приезжал на открытие и других мечетей, однако эта мечеть имеет важное значение в связи с тем, что она построена в городе, который основал один противник ислама. Те люди, которые имеют интерес к истории, постараются изучить историю этого города. Кроме общины об истории этого города и Дови, Джона Александра Дови, никто не знает, поэтому община организовала выставку, которая раскрывает историю этого города, поскольку эта история имеет важное значение для общины, и те, кого она заинтересует, смогут обрести пользу от этой выставки. Эта журналистка, вероятно, напишет завтра об этом статью. Как я уже сказал, этот город имеет важное значение, поскольку один так называемый притязающий на сан пророка, который использовал оскорбительные слова в адрес обетованного Мессии, мир ему, и то, каким был его конец, и создание общины именно в этом городе, все это призывает каждого мусульманина Ахмади благодарить Всевышнего Аллаха. И поступая согласно повелению посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, мы также должны благодарить и жителей этого города, которые, несмотря на то, что администрация города отказалась дать разрешение на строительство мечети, выступили в поддержку общины, и они вынудили администрацию города дать разрешение на строительство этой мечети. Есть изречение посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: «Тот, кто не благодарит людей, не благодарит Аллаха». Так что, поступая согласно этому наставлению, вы должны благодарить Всевышнего Аллаха, который дал нам возможность построить эту мечеть. Поэтому этот день для мусульман Ахмади является не только днем радости, но и днем благодарности Богу, который показал нам живое знамение истинности
самозабвенно любящего слуги, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и имама этой эпохи посредством строительства этой мечети. Я расскажу немного из истории того времени, из которой мы узнаем о важности этой мечети, истинности обетованного Мессии мир ему и о признании людьми его истинности. И чем больше мы будем благодарить Аллаха за это, тем больше своих милостей Он нам дарует, и Он явит еще больше знамений Его истинности. И эта благодарность сделает нас свидетелями истинности Его знамений. Несомненно, Всевышний Аллах дал обетованному Мессии мир ему много обещаний о развитии Его общины. И Он исполнял, исполняет и обязательно будет исполнять свои обещания относительно развития общины. И мы станем достойными увидеть это развитие общины своими глазами, если мы будем благодарить Всевышнего Аллаха, выполнять Его повеления и выполнять свои обязанности перед Ним. Существует много обещаний, исполнение которых мы увидели в своей жизни, и Всевышний Аллах показывает исполнение каждого своего обещания в предопределенное для него время. Разве не является исполнением Его обещания то, что 120 лет назад Хазрат обетованный Мессия мир ему, получив весть от Бога, предсказал смерть противника ислама и самозванца, который объявил, что ни один мусульманин не сможет зайти в его город, пока он не станет христианином, а сегодня Всевышний Аллах дал общине возможность построить в этом городе мечеть. Таким является деяние Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах сделал явной ложь и уничтожил миллиардера, обладающий мирским величием, и Он создал средства для распространения в 220 странах мира голоса человека из маленького поселения в Пенджабе, который притязал на сан пророка и возрождение ислама, то есть Хазрата обетованного Мессию и Махди мир ему. Разве теперь наше дело ограничится только строительством мечети в этом маленьком городе в Америке, и на этом развитие общины закончится? Нет, напротив, Всевышний Аллах сделал для Хазрата обетованного Мессии мир ему весь мир полем его деятельности. Поэтому мы должны привести всех людей из маленьких и больших городов всех стран в служение посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Учитывая наши скромные средства, это кажется огромным делом, но несмотря на это, Всевышний Аллах поручил нам это делать. И Всевышний Аллах обещал, что это дело будет совершено обетованным Мессией мир ему. И те дела, которые совершаются Всевышним Аллахом благодаря нашим незначительным усилиям. И вместе с этим для совершения этих дел также необходимо возносить мольбы. И поэтому мечети строятся только для совершения богослужений. Выстаивайте 5 раз в день молитву перед Всевышним Аллахом.
Регулярно участвуйте в совершении пятничной молитвы. Не забывайте о своих богослужениях из-за занятий своими мирскими делами и забавами. Если мы забудем о своих богослужениях, то строительство этой мечети станет лишь строительством на показ. Мы только покажем людям, что здесь, в этом городе, у мусульман появилась мечеть. Если это будет так, то наши деяния у Всевышнего Аллаха не будут достойными того, чтобы мы обрели благословения, связанные с этой мечетью, и того, чтобы стать помощниками Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Помогайте мне своими постоянными мольбами, чтобы мы поскорее увидели ниспослание милости Всевышнего Аллаха». Одним словом, сегодня делом каждого из нас является сделать частью своей жизни совершение богослужений ради принятия наших молитв. Присоединяйте к богослужениям и своих детей и достойно совершайте молитвы согласно тому пути, который указал Всевышний Аллах. Искренне клянитесь перед Всевышним Аллахом и просите у Него новых побед. И насколько же счастливыми будут те из нас, которые обретут все это, и они увидят ниспослание милости Всевышнего Аллаха. Если мы установим высокий уровень своих богослужений и отдадим предпочтение религии перед миром, мы увидим в своей жизни исполнение обещаний Всевышнего Аллаха своему обетованному Мессии мир ему. Вы должны обратить внимание на улучшение своего духовного состояния и не погружаться только в этот мир, приезжая в эти развитые страны. В течение нескольких последних лет сюда, в Америку, приехало много беженцев, но они не должны погружаться лишь в этот мир. Строительство каждой новой мечети должно создать в нас новый дух, страсть и связь со Всевышним Аллахом. И Всевышний Аллах обязательно исполнит свои обещания. Не дай Бог, чтобы из-за наших поступков исполнение этих обещаний откладывалось до далекого будущего, или они будут исполнены посредством других последующих поколений, а мы стали лишенными возможности увидеть это. Всевышний Аллах обещал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, победу ислама. И кто может быть более любим Всевышним Аллахом, чем посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним? Поистине, он является самым любимым Всевышним Аллахом. Разве во время битвы при Бадре его скромность, смирение, страх перед Аллахом и мольба не достигли своей вершины? Он так сильно рыдал перед Аллахом, что его накидка снова и снова спадала с его плеч, и Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, обращаясь к нему, сказал: «О посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним! Если существует обещание Всевышнего Аллаха о Его помощи и победе, то почему вы проявляете такое беспокойство?» Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, ответил: «Всевышний Аллах является самодостаточным, и в обещаниях о победе могут содержаться скрытые условия.
Поэтому моим делом является со смирением просить у Него помощи. Всевышний Аллах, несмотря на многократные нападения врагов в разное время, и несмотря на их всевозможные старания нанести мусульманам ущерб, в течение нескольких лет даровал мусульманам великую беспрецедентную победу, о которой никто не слышал за всю историю. И его враги, жаждущие его смерти, не только стали мусульманами, но и более того, они стали самозабвенно любящими его и стали практическими примерами жертвенности ради него, и они доказали миру, что ни один враг, не пройдя по нашим трупам, не может приблизиться к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И те люди, в судьбе которых был предопределен позор, были уничтожены. Хазрат Мессия, мир ему, в одном месте изрек: «Эта революция произошла лишь благодаря молитвам человека, полностью растворившегося в Боге. И сегодня, благодаря мольбам искреннего слуги человека, полностью растворившегося в Боге, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже исполнится обещание Всевышнего Бога, и эти мольбы приведут весь мир к ногам посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». И относительно нас он сказал: «Помогите мне своими мольбами и поступками». Сегодня мы находимся в этой мечети во время ее открытия, и ее назвали мечеть Фатх-я-Азим, Великая Победа. Ей дано это название согласно откровению и пророчеству Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, получив откровение от Бога, предсказал смерть Дови, сказав: «В этом знамении пора явится великая победа, которая произойдет в ближайшее время». И мир увидел, что в течение 15-20 дней Всевышний Аллах уничтожил Дови с большим позором. А то, как Всевышний Аллах отнесся к Дови до его смерти, имеются другие подробности. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, назвал знамение его смерти Фатхи-Азим «Великая Победа», согласно полученному им откровению. И сегодня исполняется следующий этап исполнения этого пророчества, которое связано с открытием этой мечети в этом городе. Одна часть этого пророчества исполнилась около 115 лет назад, а вторую часть этого пророчества мы увидели сегодня. 115 лет назад газеты опубликовали вызов Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и затем они также в своих публикациях написали о смерти Дови, и мир признал это как знамение Всевышнего Аллаха. Сейчас я представлю вашему вниманию часть публикации газеты The Sunday Herald Boston. Эта газета в своем выпуске от 23 июня 1907 года опубликовала статью, в которой были приведены сведения о Хазрате Обетованном Мессии, мир ему, и его притязаниях, а также о его вызове Дови и о смерти Дови. И сейчас я представлю вашему вниманию цитату из этой газеты. Эта статья была озаглавлена следующими словами: «Великий Мирза Гулям Ахмад, Мессия, который сделал поучительное предсказание о смерти Дови». В ней написано:
И теперь он сделал предсказания о чуме, о наводнениях и землетрясениях. 23 августа Мирза Гулям Ахмад из Кадьяна сделал предсказание о смерти Александра Дови, называющего себя вторым Илией, и это предсказание исполнилось в марте. И этот человек из Индии обрел известность в восточных странах в течение нескольких последних лет. Он притязает на то, что он является истинным мессией этой последней эпохи, и Всевышний Аллах одарил его почетом. В Америке впервые о нем узнали в 1903 году, когда его спор со вторым Илией получил распространение. И после смерти Дови этот индийский пророк достиг пика своей известности, поскольку он предсказал смерть Дови. Он предсказал: «Дови умрет с большой скорбью и болью еще при моей жизни». Хазрат Мирза Сахиб написал: «Если он примет мой вызов, мубахалу, молитвенное состязание, открыто или намекая об этом, то он с большой скорбью и болью покинет этот бренный мир». Далее автор этой статьи приводит в ней слова обетованного Мессии, мир ему: «Если мистер Дови не примет моего вызова, то я сделаю свидетелями всех жителей Европы и Америки, что этот его путь будет считаться поражением. И кроме этого, люди должны быть убеждены в том, что все его притязания на то, что он является вторым Илией, являются только его обманом и ложью. Хотя он предпримет бегство от смерти, однако это его бегство от смерти поистине является его смертью. Поистине, будьте убеждены в том, что беда скоро обрушится на его Сион, ибо одна из этих двух бед обязательно охватит его». И я заканчиваю свою статью мольбой: «О всемогущий и совершенный Бог, который всегда являлся и будет являться пророком, быстро реши это дело и яви людям ложь Дови и Пиго, ибо в эту эпоху люди отдалились от Тебя из-за их поклонений человеку». Затем автор этой газетной статьи пишет: «Сначала Дови не обратил никакого внимания на вызов человека из далекой восточной страны, однако 26 сентября 1903 года в газете своего города Сион он написал: «И люди спрашивают, почему я не отвечаю на его вызов? Неужели вы воображаете, что я стану отвечать подобным мелким червячкам и мошкам? Мне достаточно было бы наступить ногой, чтобы сокрушить их. Я просто даю им шанс улететь прочь и остаться в живых». Он только один раз признался в том, что он знает Мирзу Гуляма Ахмада, и он упоминал о Мирзе Сахибе, безумный мухаммадийский мессия, упаси Аллах. Затем, 12 декабря 1903 года, Дови написал: «Если сейчас я не являюсь пророком Бога, то нет на земле другого пророка». Затем в январе 1904 года он написал: «Мое дело состоит в том, чтобы вывести людей из представлений о Востоке, Западе, Севере и Юге и поселить их в городах Сиона. И я буду продолжать это делать до тех пор, пока мусульмане полностью не исчезнут с поверхности земли. Пусть Бог явит нам этот день». Когда Дови написал это, Мирза Сахиб с еще большей твердостью бросил ему вызов и сказал: «Молись своему Богу, и пусть первым погибнет тот из нас, кто является лжецом». И в итоге Дови погиб в таком униженном состоянии, когда его последователи бросили его, и беда положила конец его счастью. Он был охвачен безумием и параличом и умер страшной смертью. И вместе с ним его город из-за внутренних раздоров разрушился.
Затем Мирза Сахиб ясно написал, что его пророчество и вызов оказались истинными, и он призвал всех ищущих истину принять истину. И он представил эту беду, обрушившуюся на его противника из Америки, как довод Божьей справедливости и Божьего наказания. Затем этот автор пишет о мусульманах Ахмади, что они говорят: «Нельзя радоваться смерти врагов, мы только указываем на некоторые особые события из жизни Дови, и такого рода вещи далеки от наших умов. Мы публикуем это ради проявления истины и ради достижения целей истины. Нет сомнения в том, что святая религия ислам учит не оскорблять мертвых, однако это не означает, что нужно скрывать истину, а нужно говорить правду ради блага общества, ради истины и ради Бога». Затем автор этой газетной статьи пишет: «Всевышний Бог явил свое решение, обрушив на Дови беду, кару и преждевременную смерть, согласно своему откровению, дарованному его пророку, за 3-4 года до смерти Дови. Я представил вашему вниманию цитаты из одной газетной публикации. Поистине это было и является великой победой и доказательством истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Однако, как я уже говорил, миссия Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, очень обширна. И что касается этого события, то это является победой лишь в одном духовном состязании. Истинной радостью для нас станет тот день, когда мы приведем весь мир к стопам посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ради этой цели, после строительства этой мечети, мы должны искать новые пути проповедования и должны представить миру доказательства истинности Мессии Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И вы должны улучшать свое практическое и духовное состояние. Как я уже говорил, поистине великой победой является победа над Меккой. Разве после победы над Меккой посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, его праведные халифы и другие мусульмане оставили дело проповедования? Разве они не прилагали все свои усилия ради того, чтобы донести послание ислама до всех уголков мира? Они обрели победы не посредством войн. Да, войны были, но они велись не ради распространения религии. Они одержали победу над сердцами, благодаря которой в ислам толпами вошли люди, которые жертвовали собой ради ислама. Следовательно, мы должны превратить победу, одержанную обетованным Мессией, мир ему, в вечную победу посредством проповедования и молитв. Последователи обетованного Мессии, мир ему, причисляются к Ахарин, другим, присоединившимся к первым мусульманам. Разве первые мусульмане оставили проповедование? Разве они прекратили улучшать свое духовное и нравственное состояние? Разве они понизили уровень своего богослужения? До тех пор, пока мусульмане все это практиковали, ислам развивался. А время деградации наступило тогда, когда мир одержал верх над ними, и уровень их богобоязненности понизился, и они стали меньше обращать внимание на богослужение. Тем не менее, Всевышний Аллах обещал своему посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что его религия будет существовать до судного дня, и он обещал, что ради укрепления своей религии в последнюю эпоху он ниспошлет обетованного Мессию и обещанного Махди, мир ему, и с этой целью он ниспослал Хазрата обетованного Мессию и обещанного Махди, мир ему. Он сообщил миру о своем пришествии, и, несмотря на недостаточные средства, он отправил свое послание в Европу, Америку и во многие другие страны мира.
И относительно Дови мы уже знаем, с каким величием до него дошло это послание. Посредством обещанного Махди, мир ему, Всевышний Аллах посадил семя возрождения ислама, и это семя во всем своем величии процветает в мире. Всевышний Аллах дал ему множество обещаний, и в одном откровении он изрек: «Бог не тот, кто оставит тебя. Бог одарит тебя необычной честью. Не люди защитят тебя, я сам защищу тебя». Есть много подобных этому обещанию, которыми одарил его Всевышний Аллах. И 133-летняя история общины свидетельствует о том, каким образом Всевышний Аллах исполняет свои обещания. Сегодня община существует в 220 странах, и это сам Всевышний Аллах создал средства донесения благовестия Ахмадията до всех уголков земли. И сегодня мир знает Хазрата Мирзу Гуляма Ахмада из Кадьяна как обетованного Мессию и обещанного Махди, мир ему. Он вызывал каждого противника на Мубахалу, молитвенное состязание, и у них не было иного выхода, кроме бегства, или Всевышний Аллах уничтожал их. Да, общинам пророков оказываются противодействия, однако враги не достигают своих целей. Также происходит и с Ахмадийской мусульманской общиной. Враги прилагали и прилагают все свои силы и средства для уничтожения общины, и они до сих пор продолжают это делать. Да, иногда слабые в вере спотыкаются, однако Всевышний Аллах за одного дарует тысячи. Так что если мы искренне притязаем и объявляем, что Мирза Гулям Ахмад Кадиани является тем самым обетованным Мессией и обещанным Махди, мир ему, о котором пророчествовал посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то нам следует стать его помощниками, прилагая все свои способности. И мы должны показать примеры, подобные примерам сподвижников. С одной стороны, мы должны выводить мусульман из нововведений и собрать их в единоверие. С другой стороны, мы должны познакомить немусульман с прекрасным учением ислама и делать их поклоняющимися единому Богу и призывающими благословения на посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И только в этом случае мы выполним обязанности своего баята, обета верности обетованному Мессии, мир ему. В ином случае все наши притязания окажутся пустыми. Чтобы достигнуть этой цели, мы должны улучшить уровень своего богослужения, без этого бессмысленно строить мечети. И это произойдет тогда, когда мы поймем цель своей жизни. А в чем заключается цель нашей жизни? Хазрат обетованный Мессия изрекает: человек не может сам определить цель своей жизни, ее определяет Бог, который создал человека. Всевышний Аллах изрекает: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе, как для того, чтобы они поклонялись мне». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, во многих местах разъяснил этот аят. В одном месте, давая его толкование, он изрекает: основной целью создания человека является познание своего владыки и проявление ему покорности. Как изрек Всевышний Аллах: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Но очень жаль, что большинство людей, приходящих в этот мир, после того, как они становятся взрослыми, вместо того, чтобы осознать свою главную обязанность, исследовать главной цели и смыслу своей жизни, склоняются к миру, оставляя Всевышнего Бога. И они становятся настолько любящими богатства этого мира и его почести, что очень малая часть их любви остается для Бога. И в сердцах многих людей даже совсем не остается для нее места. Они становятся полностью погрузившимися и исчезнувшим только в этом мире, и им даже не бывает известно о том, что Бог существует. Им становится известно об этом, когда забирающий души забирает их душу,
то есть наступает время их смерти. Мы притязаем на свое признание имама этой эпохи, и наша жизнь не должна проходить таким образом. Мы должны стараться понять цель своей жизни и выполнять обязанности богослужения. Внимание людей будет обращено к этой красивой мечети тогда, и мы будем распространять послание ислама истинным образом тогда, и мы продолжим осуществление миссии Хазрата Обетованного Мессии мир ему тогда, когда мы будем стараться обрести помощь Всевышнего Аллаха в своих усилиях. И это невозможно до тех пор, пока мы не станем выполнять обязанности богослужения должным образом. Следовательно, каждый мусульманин Ахмади должен размышлять над этим. И он должен сделать частью своей жизни совершение достойных богослужений, чтобы, впитывая милости Всевышнего Аллаха, он украшал свою нынешнюю жизнь и жизнь будущую. Таким образом, открытие этой мечети будет великим тогда, когда мы поймем истинную цель своей жизни. В мире есть много красивых и великолепных мечетей, однако посещающие их не исполняют цели своего создания. Богослужения не означают совершение намаза 5 раз в день, быстро ударяя лбом о землю. Богослужение означает совершать намаз достойным и красивым образом. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, 3 или 4 повелел одному человеку заново совершить намаз, поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посчитал, что он не совершает намаз должным образом. Следовательно, если мы будем совершать намаз должным образом, то мы обретем приближение ко Всевышнему Аллаху. И богослужение будет также принято, если мы будем выполнять наши обязанности в отношении людей. А тех, кто нарушает права людей, Всевышний Аллах изрекает: их намазы являются средством их гибели, что означает, что они не будут приняты. Цель нашей жизни в посещении мечети, и она должна соответствовать повелениям Аллаха ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. Чего желал человек, которому обетованный Мессия мир ему бросил вызов? Он хотел управлять миром, прикрываясь религией, и ради этого он использовал имя Мессии Иисуса мир ему, и он притязал на то, что он поступит с Мессией Мухаммада мир ему тем или иным образом. Как написано в газете, которую я процитировал, когда обетованный Мессия мир ему бросил ему молитвенный вызов, Дови встретил свой конец, и мир увидел всяческий его позор и унижение. И это было таким ясным знамением, что газеты признали это, и они были вынуждены назвать Мирзу Гуляма Ахмада великим. Разве мы построили эту мечеть только в знак радости этой великой победы и удовлетворимся этим? Как я уже сказал, мы вкушаем плоды молитв обетованного Мессии мир ему. Хазрат обетованный Мессия мир ему наставлял своих последователей следовать по его путям, которые являются путями установления связи с Богом. Хазрат обетованный Мессия мир ему бросил ему вызов не только о его гибели. Напротив, он бросил этот вызов ради установления величия ислама и ради приведения мира под знамя ислама, и ради того, чтобы показать, что теперь духовное руководство миром будет осуществляться Мессией Мухаммада, мир ему, который, подняв знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, должен установить в мире власть единого Бога. Сегодня нашим делом, притязающих на то, что мы являемся членами общины Хазрата обетованного Мессии мир ему, является донесение послания Мессии Мухаммада мир ему до всех уголков мира, а также доказательство истинности единобожия. И это будет возможно только тогда, когда мы сами будем иметь прочную связь со Всевышним Аллахом и будем развиваться в богобоязненности. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: «Наша община особенно нуждается в богобоязненности.
и особенно по причине мысли о том, что они связаны и принесли обет верности тому человеку, который объявил о своем притязании на пророческую миссию, связанную с тем, чтобы те люди, которые были подвергнуты каким-либо проявлениям вражды, злобы и многобожия, и лицо которых было обращено к миру, были спасены от всех этих бедствий. Одним словом, необходимо соблюдать внутреннюю чистоту, и благодаря внутренней чистоте создается богобоязненность, и тогда мир увидит, как проявляется знамение за знамением, и это будет то положение, в котором открываются новые пути побед, иншаллах. И это будет то положение, когда мы поймем истинность великой победы. Одним словом, о слуги Мессии Мухаммада мир ему, каждое знамение победы должно произвести в нас духовную революцию. Пообещайте, что сегодняшний день станет для нас днем произошедшей в нас духовной революции. И также станет для нас днем духовной революции, произошедшей в наших детях и потомках. Да будет так. В ином случае смерть Дови и знакомство жителей этого города с именем Дови не принесет нам никакой пользы. Это принесет пользу тогда, когда вместе с исполнением пророчества о Великой Победе мы также совершим в себе великую духовную революцию. И когда мы приведем людей нашей страны и всего мира в повиновение посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и они признают истинность единобожия, и они станут готовыми ради этого на всякое пожертвование. Пусть Всевышний Аллах дарует возможность обрести этот статус нам и нашим потомкам. Аминь. Мне был представлен отчет относительно этой мечети. Я немного уже рассказал об этом, а что касается подробностей, то вы узнаете о них позже. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Alhamdulillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر